А таким средством кашель лечили наши далекие-далекие предки. И я его использую при кашле. Беру среднего размера репу, отрезаю хвостик и верхнюю часть. Ножом вычищаю середину и оставляю по краям примерно 1 сантиметр. А чтобы не разлилась наша будущая микстура, отправляю репу в кружку. И на 2/3 заполняю жидким медом. Накрываю крышечкой и на 12 часов в прохладное место. Здоровья вам и вашим близким.